Всем привет, дорогие друзья, с вами Риверс, и я вам покажу механизм камин, под названием камин. Не учтите за ошибки, это мое первое видео, я буду снимать туториалы по механизмам, то есть сейчас я начинаю с маленьких механизмов, и потом буду продолжать постепенно с больших. То есть не с больших, а со сложных. Сегодня я вам покажу механизм, который называется камин. Начнем. Копаем вот так 3 блока. Сюда ставим липкий поршень. Сюда адский камень. Затем делаем арку. Из любого блока, в моем случае это кирпич. Берем железные прутья и вставляем ход таким вот образом. Затем ставим рычаг. И вот такая конструкция у вас должна получиться. Далее ставим вот здесь 2 блока. Вот сюда блок. И мы должны провести кусочки редстоуна. Сюда мы должны поставить раздатчик, чтобы он смотрел лицом в стену. То есть, вот, чтобы он вот так смотрел лицом туда. Теперь, либо можете поставить на этот блок кусочек редстоуна, либо зажать Shift и поставить на него. Так, дальше закроем вот так здесь. Этот весь механизм можно вот так закрыть. Это уже под ваше усмотрение. Вот так закрыть. Так, так, так. Так. Так, так, так. Главное при закрывании не испортите механизм. Вот у нас получится вот такой каминчик. Что ж, вот так он будет выглядеть. И когда мы нажмем на рычаг... Ах, да, забыл самое главное. Еще нужны огненные шары. Давайте сломаем. И нужно поставить шары в огненные шары в раздатчик. Извините, дорогие друзья, совсем забыл. Вот мы должны положить. Снова закрыть все как было. И вот так он будет у вас работать. Вы нажмете, у вас загорится костер, нажмете, он у вас потухнет. Что ж, на этом все. До свидания. Пока. С вами был Риверс. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока.